они взяли. Сейчас вот они взяли свои товары. Сейчас поедут обратно домой. Сейчас вам покажу, где их дом. А вот они, их дом. Они прямо на этом повороте живут. Ну, всем скоро с вами. На этом мы будем заканчивать. Всем до скорой встречи. С вами был я, Спайк. Всем до скорой.